APC, за что? Столько лет пользуюсь вашей техникой. Столько лет ее ремонтирую. Слова о вас плохого не сказал. А вы так подло со мной. Всем привет. Испортился у меня вот такой удлинитель APC. Он еще и с защитой. Вот, включаю его в розетку. Сначала выключу. И вообще никак не реагирует на кнопку включения-выключения. Проблема у него в следующем. Вот здесь вот такие винты под обычную отвертку. Вот. Но проблема в том, что они не прокручиваются. На выкрутить их невозможно. На выкрутку они не крутятся. Они крутятся только на закручивание. Вот приходится мне закручивать их теперь до конца. Один. И срывать. Вот это вот проблема. Он вообще, вот видите, винт вообще не крутится ни в какую сторону. Вот здесь тоже вот так вот. Я не знаю, если кто знает, как их можно. Вот, допустим, сейчас я его вот так до конца закручу и сорву. Вот. Сорвал один. Сейчас будем закручивать второй. Я его сейчас вот это все раскручу и покажу вам, что там за такие хитрые винты, шурупы. Я не знаю, что там стоит. Их открутить невозможно. Они слизанные в одну сторону, а их можно только закручивать. Ну вот, раскрутил я эту дрянь. Теперь, что касается винтов. Вот смотрите, какие винты здесь интересные. Вот, смотрите, в одну сторону отверточкой можно его провернуть. Вот так. А в другую сторону он соскакивает. Вот из-за этих. И здесь было 4 штуки. Раз, два. И вот здесь вот 3-4. Вот здесь вот стояли обычные под крестовую отвертку. Я их открутил. А эти пришлось закручивать до упора. Так, чтобы выломать кусочек корпуса. Вот смотрите, как получилось некрасиво. Ну, это ничего. Я думаю, что если я буду использовать этот удлинитель дальше, то я что-нибудь придумаю с этими шурупами. Ну, а сейчас я пока вытащу эту платку и посмотрю, что же у нас там. Это в утиль, а удлинитель соберу и будет работать нормально. Вот так вот. Знали ли вы, что вот APC используют вот такие вот поганые шурупы? Да, вот я не знал. И столкнулся с этим первый раз. Всем удачи, всем добра, подписывайтесь на канал, ставьте лайк.